Мишка далеко не неженкой, матери отца совсем не помнил. Помнил он пожары, толпы беженцев, мертвецов, которых не хоронят. Виселицу помнил там на площади, при нужде умел, хоть не вор был, из-под носа утащить у лошади ячменем наполненную торбу. И машину, бешено летящую, мог догнать и намертво вцепиться в жесткий борт, чтоб привести на кашицу под рубашкой прикошню пшеницы. Рос мальчишка далеко не неженкой, с малолетства знал лишь потери, не терпел ни нытиков, ни вежливых, доброе добро совсем не любил. И не шутки ради, а сознательно жег себя, упрямо стиснув зубы. Он и солнце делал истязательным, наводя на кожу через лупу. Знал, как все дружки его вихрастые, изрезаясь в кровь осколком банки, будут пятки осенью распластывать, и дом куда больнее, чем стеклянку. Приходил в порезах и царапинах, плакал над ним, склоняясь бабка, а мальчишка только зябко вздрагивал, камешек сжимался, но не плакал. Рос мальчишка далеко не неженкой, но чего не встретишь в царстве сонном, и приснились раз ему подснеженки, синие бубенчики со звоном. Будто бы бежал он к ним сугробами, силу и неведомую не помнит, листьями какими-то особыми, запахом для радости знакомым. Словно издеваясь над мальчишкой, бил, царапал, сжег его шиповник, и в лицо плевали сосны шишками, будто бы мальчишка был разбойником. И на снег упал он обессиленный, не способный больше к обороне, а подснежник с глазниками синими словно как живой мальчишку понял. Стебельком, качая над сугробами, сам пришел к мальчишке близко-близко, с листьями, как руки папы добрые, с голосом забытым материнским. Милый, твои ножки не устали ли? Сыт ли ты? Твои рубашки чистые? Мама! Подснежники растаяли. Папа! Ни бубенчиков, ни листьев. Только ветер где-то хлопнул ставни. Только бабка охнула тревожно. С этой ночи вовсе дома стало держать мальчишку невозможно. Следом за апрельскими ветрами убегал за город в одиночку. Снег в лесу раскапывал руками, каждую осматривая кочку. Он искал подснежник, конечно, синие бубенчики со звоном, чтобы пережить любовь и нежность наяву, как в дивном царстве сонном. Солнце все светлее улыбалось, а когда и снега не осталось, нет таких цветов, мальчишка. Мальчишка понял. Жизнь мальчишки показалась горше, и себя мальчишке стало жальче. Слезы покатились, как горошин, но мальчишке хлеб сосновый пальчик. Все, он больше чудесам не верит, он уйдет из сладостного плена. Слишком велика его потеря, чтобы можно ему найти замену. Только все ж на солнечной опушке он, вздохнув, нарвал цветов в букете, чтобы дома спрятать под подушку голубые, простенькие эти. Горсть цветов, наверное, безымянный, он сорвал бездумно и небрежно. Для чего мальчишки имена? Не под снегом, значит, не подснежники. Значит, не звенят им, не пахнут, листьями мальчишку не погладят. Он не знал, как дружно дома ахнут, на него расстроенно глядя. Он не знал, что дома как шинты, прямо к потолку ему подбросит, что ему простят все вины его, где он был, что делал он, не спросит. Наша
родной, любимый, наш упрямый. Две шинели брошены на стулья. Руки папы, губы, голос мамы. Кончилась война, они вернулись. Но у этой неизбывной ласки быть в долгу мальчишка не захочет.